Привет всем моим старым и новым зрителям. Сегодня мы исследуем один очень мало посещаемый некрополь Термесоса, где тщательно рассмотрим странные ванночки, выбитые в скалах возле могил. Кто и с какой целью их выдалбливал? Подумаем, зачем выбиты вот эти черные дыры возле саркофагов. Впадем в ступор, увидев изображение гайки на болте на стенке саркофага и следы когтей саблезубого тигра. Попробуем разобраться, правда ли знаменитая могила Клетоса является его могилой, а не кого-нибудь другого. Поехали! Поедем мы на своих двоих, ежесекундно рискуя подвернуть ногу на вот этих вот разбросанных камнях. Как я уже говорил, у археологов нет меркантильного интереса раскапывать этот город, поэтому обустраивать его для туристов никто не собирается. А вот обустроить дорогу именно к этим могилам и захоронениям стоило бы, потому что только здесь можно увидеть аутентичные писидийские могилы, а не стандартные эллинско-римские каменные ящики. На вроде вот этого. Саркофаг изготовлен по эллинскому стандарту, своим видом напоминающему древнегреческий храм с так называемыми акротериями по углам крышки. По всей видимости, здесь находилась мастерская по изготовлению этих саркофагов, так как все саркофаги не оформлены, они сделаны очень простенько и ни одного узора на них нет. Ну и стоят они как на витрине. Давайте подойдем и посмотрим, может что-нибудь новое увидим. Снаружи, по крайней мере, все стандартно. Это классический толстостенный древнегреческий короб с толстыми стенками, с подушечкой внутри и с чуть-чуть слегка выбранным объемом из крышки. В общем, классика эллинского жанра. И вот даже тут я еще раз посмотрел, крышка не доделана. Выбрано очень мало, только по краю. Не буду впустую отнимать ваше время на всякую чепуху. Идем дальше. И далее по дороге мы снова наталкиваемся на такую же витрину с таким же неоконченным саркофагом. Обратите внимание, крышка сдвинута также на угол, и саркофаг весь целый. То есть она была изначально сдвинута, и грабить здесь было нечего, чтобы ради этого ломать саркофаг. Однако не все оказалось так просто. Слева от саркофага я увидел удивительную выборку в камне. Давайте рассмотрим их поближе. Я всегда обращаю на эти, казалось бы, бессмысленные выработки в виде щелей, прорубленных в стене, в которых меня всегда удивляют две вещи. Строго параллельные непрерывные борозды, проделанные в твердом камне, как будто одним движением чего-то острого, и кажущаяся на первый взгляд явная бессмысленность всех этих скальных вырезов. В своих фильмах я уже неоднократно показывал такие вырезы в горной породе. Удивляет гладкая поверхность внутренней части углубления и ее непрерывность. Махая кайлом, такое попадание обеспечить на одну и ту же глубину и в одно и то же место просто невозможно. Это абсолютно бессмысленный перфекционизм. И вот, наконец, мы выходим к самым хорошо сохранившимся и самым красивым захоронениям этого некрополя. Это аутентичные писидийские могилы, так называемые аркосолиумы. Обратите внимание, как они кардинально отличаются от захоронений эллинистического типа, расположенных выше, гораздо позднего времени. Они совершенно не выглядят как древнегреческий храм. И вот еще на что стоит обратить внимание. Скала срезана до самого верха, чтобы, не дай бог, не упал какой-нибудь камень на людей, посещающих могилы. Повторюсь, гробницы в прекрасном состоянии, причем за последние 150 лет практически с ними ничего не случилось. Вот рисунок из книги первого исследователя официального Термесоса, графа Карла Ланкаронского, и вот современное состояние. Никаких отличий нет. Признаюсь, что увидев впервые эти захоронения, я вначале подумал, что это ниши для статуй тех, кто похоронен в захоронениях выше, пока не поднялся на ступеньки и не заглянул внутрь этих арок, поверхность которых полностью обработана моим любимым античным инструментом. Левая гробница была явно испорчена в процессе изготовления, и поэтому она не закончена. Скала треснула. Рабочие попытались замазать ее известковым раствором, но трещина, видимо,
при вырубке саркофага пошла дальше и пришлось бросить все как есть. И вот здесь вот я впервые увидел вырубленную в скале вот такую вот интересную ванночку. Но поначалу не придал им особого значения, так как меня больше интересовали эти саркофаги. И мне хотелось заглянуть вовнутрь, что же там находится и как это выглядит. Первое, что бросается в глаза в этих саркофагах, их узость. Они слегка, конечно, расширяются к низу, но саркофаги длинные и узкие. Такое ощущение, что жители Термесоса были такими жердяями, да, длинными и худыми. И вот еще и обратил внимание я, что все саркофаги внутри заполнены вот такой вот странной субстанцией, похожей на пепел. Причем вот такое вот серое вещество, оно наблюдается во всех саркофагах по всей Малой Азии. То есть вот эта вот мода хоронить в саркофагах, пришедшая с эллинизмом, возможно, еще в полной мере не использовалась. И в эти аркосолиумы клали остатки тел после кремации. То есть как бы отдавалась дань моде и в то же время древним традициям. И хотя тут же вот внизу расположен шамасорий так называемый, то есть прямо выдолбленный в скале захоронения, которых здесь очень много прямо в скалах. Но это все тема для отдельного фильма, как раз о захоронениях, который я сейчас и готовлю. Так как меня заинтересовало, что у каждого народа были традиционные методы захоронения и одновременно с ними присутствовала навязанная эллинами мода на саркофаги. Я сделаю сравнительный анализ, и результаты, возможно, будут очень неожиданными. Вот посмотрите сами, небольшой участок земли, да, мы видим здесь 3-4 типа захоронений, но одного народа. Мы можем четко видеть, как прослачивалось вот это эллинское влияние даже в сферу жизни непокоренных эллинами народов. Вот эти вот аркосолиумы и шамасории, они, по всей видимости, принадлежали как раз тому самому народу Салимов, которых упоминали и Гомер, и Страбон, и Геродот. Но постепенно через знать влияние эллинизма усиливалось, и народ стал эллинизироваться. И мы увидим, как это постепенно происходило даже в похоронных обрядах. Вот чуть позже мы увидим одно захоронение, как раз являющееся переходным. К эллинизму как раз относятся вот это захоронение в саркофагах, которые похожи на древнегреческий храм, вот, и также изображение круглых щитов, вот как здесь, на саркофагах и других местах, связанных с похоронными ритуалами. Кто-то из блогеров, не помню уже кто, называл вот это изображение писидийским щитом, но писидийский щит выглядел совсем по-другому, вот так. Как можно было так перепутать? Ведь сразу же видно, что вот этот щит писидийский, а это обычный древнегреческий гаплон. Ну ладно, с писидиями разобрались, давайте теперь разберемся вот с этими выдолбленными в стене ямками. Как я и обещал, просмотрим их вблизи, и что мы видим? Мы видим внутри буквально изъеденные коррозией углубления. Причем эти углубления, чем ближе к донышку, тем они темнее и более изъеденные. И мне кажется, что это были специальные места для жертвоприношений в виде вина и оливкового масла. А может быть и жертвенной крови в более древние времена до эллинского влияния. Ведь салимы, судя по записям историков древних, народом были весьма суровым. А вот здесь как раз уже начинаются эти переходные варианты. То есть и не шамассорий, и еще не саркофаг, но символика уже римская. Хотя внизу еще классическая писидийская цепочка из мини-алтарей. И это определенно характерная черта именно писидийских захоронений. Если подняться выше по этим скалам, то там наверху расположена еще целая группа таких вот шамасориев, и возле каждого из них свой индивидуальный круглый жертвенник. Видимо, потому что нет рядом вертикальных стен. Хотя вот на этом видео внизу на вертикальной стене есть тройной жертвенник. Вот он, в темной нише. В общем, чем дальше шел я по этой тропе, тем больше видел удивительных нюансов и особенностей писидийской культуры.
Уже привычно, обходя очередной валун, я ожидал увидеть тот же самый набор шамасориев с жертвенниками. Однако здесь все пошло по другому пути. То есть здесь видны ступеньки, ведущие неизвестно куда, и опять узкое длинное захоронение. В общем, загадок становилось все больше и больше, и пока наконец я не увидел то, что вогнало меня в истинный ступор. На земле лежала стенка от саркофага, на которой вместо привычного круглого щита было выбито изображение шкива на винтовой паре. Но болты с гайками начали выпускать только в XIX веке. То есть упрощенно это выглядит вот так. А если эту шайбу, извиняюсь, другой не было, заменить на вот такую деталь, то она станет правой частью этого передаточного механизма или шкивом любого двигателя, передающего крутящий момент потребителям. И это его точная копия. А в этом саркофаге был похоронен инженер, умевший либо чинить, либо пользоваться этим механизмом. И мне кажется, это достойный вклад в теорию сложных механизмов древних высокоразвитых цивилизаций. Думаю, я заслужил от вас лайк и подписку. Ведь в каждом моем видео есть то, что вам никто больше не покажет. Ну а мы продолжим двигаться вдоль стены на север, мимо очередного валуна и чуть не спотыкаемся, во-первых, о крышку саркофага, а во-вторых, впервые здесь, в Термесосе, я увидел крестик, выбитый сверху сломанного жертвенника. Но, судя по количеству раннехристианских меток, разгуляться здесь они не особо смогли, потому что город к тому времени уже практически опустел. На этом валуне мы видим начало работ по вырубке шамасориев, но хочу вас успокоить. Вот эти вот маленькие выемки не всегда означают детские могилы. Вот сейчас, пройдя за вот этот угол, мы выйдем к одному очень интересному маленькому аркосолиуму. Вот он. Когда я это снимал, я еще мало разбирался в античных захоронениях, и при виде вот таких вот маленьких у меня просто сжималось от жалости сердце. Сколько же детей гибло, думал я. И когда я сгреб мусор на дне вот этого аркосолиума, я прямо обрадовался, увидев, что там нет саркофага. Ну, думаю, не понадобилась могилка, ребенок выздоровел и не стали вырубать. Хотя несколько смущали вот эти вырубленные водостоки вокруг и небольшой такой алтарь сверху. Это как бы вторично и могло быть сделано уже после похорон. А вот что там было на самом деле, вернее могло быть, вы сможете узнать из моего нового большого фильма примерно через месяц. Иншаллах, как здесь говорят. По мере продвижения нас не отпускают различные символы, вбитые на скалах. Вот здесь, например, выбит портал, хотя обычно выбивали двери, символизирующие вход в загробный мир. Этот древнейший символ, судя по всему, был изображен ради вот этого вот захоронения наверху. Пришлось кряхтя забраться наверх, и обнаружилось вот это. Как вы думаете, что это? Могила близнецов, могила животного или третий вариант, о котором вы напишите в комментах? Дам небольшую подсказку. Это действительно связано с захоронением, так как вот здесь сверху расположен жертвенник, буквально вытравленный в глубину и в ширину кислотой жертвенного вина. В общем, жду ваших разгадок, теорий и гипотез. Спускаться, как всегда, оказалось гораздо труднее, чем подниматься. Но разве это когда-то останавливало исследователей? Особенно, когда за каждым поворотом и булыжником его ждут новые открытия и загадки. Сразу каюсь перед зрителями, ведь я обещал вам всего один пример переходной погребальной архитектуры от писидийского стиля к греко-римскому. Но вообще-то их оказалось целых три. Вот здесь мы видим, как уже готовую писидийскую могилу пытались переделать под греко-римский стиль. То есть здесь видна попытка отделение монолитного саркофага от аркосолиума и переделка изображения кровати на передней стенке саркофага в такую стилизованную рамочку. Вот посмотрите, как это выглядит на аутентичном, исконном писидийском саркофаге, который мы видели в самом начале нашего путешествия. Ну и на третьем примере мы видим, как старый монолитный саркофаг был выбит, на его место был поставлен классический эллинский, который впоследствии был тупо сдернут и разграблен. И в общем-то по делам, не надо трогать чужие могилы. Ну и по бокам арки были набиты изображения
греческих щитов гаплонов. В общем, как говорится, чем дальше в лес, тем толще партизаны. И как подтверждение этой старой поговорки мы тут же обнаруживаем два удивительных тонких пропила в скале. Причем, как всегда, эти пропилы какие-то абсолютно бессмысленные. Такое ощущение, как будто здесь просто пробовали инструмент. Сразу попрошу поклонников антропогенеза трясти своими штрипсовыми пилами где-нибудь в сторонке. Пропил круговой и вогнут вовнутрь скалы. И рядом прямо с этими пропилами обнаруживается еще один аркосолиум, но буквально микроскопического размера, просто такая ниша, которая подтвердила одну из моих гипотез. Никаких обломков рядом я не обнаружил. Обломок крышки саркофага рядом не подходит совершенно по размерам. И так и должно было быть. Здесь ничего не должно было остаться. Ну а я на последнем издыхании уже продолжаю свой путь и обнаруживаю, что легко доступный некрополь заканчивается. И чтобы рассматривать остальные могилы, которых здесь буквально сотни, нужно вот здесь поворачивать налево и лезть в гору, где можно как раз увидеть те самые шамасории, которые находятся прямо уже на вершине горы. Я показывал вам их фотографии, помните? Плюс я понятия не имел, куда ведет эта тропа, и мне каким-то образом нужно было выбираться к машине. Возвращаться пройденной дорогой назад было бы смерти подобно. Поэтому, вспомнив все те курсы выживания, которые я проходил, и ориентировки на незнакомой местности, я принял решение двигаться по ущелью вниз, потому что ущелье одно, и двигаясь вниз, я все равно выйду либо на дорогу, либо к стоянке. Образование и жизненный опыт меня не подвели, и это позволило мне увидеть то, что мало кто видел, а именно остатки какого-то огромного здания. Здание было с колоннами диаметром около 80 сантиметров. То есть высота колонн была в районе 7 метров. Это без капителей и базы. Соответственно, все здание достигало высоты примерно 12-13 метров. От здания буквально не осталось камня на камне. Оно полностью раскатано в один слой по окрестным кустам. Как человек, практически всю свою жизнь проживший в сейсмоопасном районе в Алма-Ате и испытавший на себе множество землетрясений, как больших, так и достаточно сильных, я не могу себе представить такого землетрясения, которое могло бы натворить столько бед. Ну и пока я раздумывал о катаклизме, вдали показался портал храма Артемиды, что свидетельствовало о верно выбранном мной курсе исследования. Исследователи еще не пришли к окончательному выводу, кому в конце концов посвящен этот храм. Спорят все, это храм Артемиды, поставленный во времена эллинизма, или это храм в честь императора Адриана, уже римского. Лично у меня обе теории вызывают некоторые сомнения. Уж слишком античное это строение. Все здания римского периода, посвященные Адриану, это в основном бани, они очень пышно украшены различной резьбой по камню. А вот этот огромный портал трапециевидный, он построен даже не по эллинскому канону. Я так и не нашел никаких материалов о том, что такие трапециевидные порталы есть в Греции. В основном она встречается именно в Малой Азии и восходит к самой лютой древности. Но бог с ними, с историками и их спорами. У нас осталось еще две очень интересные могилы, про которые я обещал вам рассказать в самом начале. Первая могила — это так называемый, прости господи, Хероу. Это монументальное захоронение, вырубленное в целом куске скалы посредине города. Конкретных данных, кому оно посвящено и кто там был похоронен, нет. Как я уже сказал, Хераон вырублен в цельном куске скалы. И обратите внимание, здесь не как в небольших гробницах, небольшие жертвенники, а здесь прямо устроена канавка вокруг всего монумента. То есть героя явно чтили и поминали от души. Вино и масло лились рекой. По всему монументу видны следы как ударной, так и машинной обработки. На скале выбита какая-то надпись, но из-за коррозии ее очень трудно прочесть, и практически то, что удалось восстановить и загрузить в чат GPT для перевода, он не опознал ни одного слова, и, скорее всего, видимо, это
надпись греческими буквами, но на салимском языке. Далее в скале выбиты 3 традиционных аркосолиума, но они по какой-то причине остались недоделаны. Но самое интересное в них — это следы инструментов, которыми они были сделаны. Посмотрите сами. Ну, киркой сделать это невозможно, то есть нужно лежать на боку, чтобы делать удары такие. В одну линию стараться попадать, хотя в этом нет никакого смысла. Выглядит это все так, как будто провели когтями по мягкому материалу. Или по твердому, но другим, вроде отбойного молотка. Эти следы явно отличаются от тех, которые мы видим снаружи монумента. И также следы этого инструмента вот видны вот здесь сбоку. То есть видно, как он грызался буквально по роду с целью отрезать вот этот выступающий кусок. Отрезать так же ровно, как заднюю стенку этого монумента, вверху которой находится вырубленный в этой скале шамасорий этого героя. Что еще раз подтверждает мою гипотезу, что вот эти узкие и длинные шамасории, а не саркофаги, являются наиболее аутентичными и древними могилами на территории Термесоса. Этот монумент был явно основным в Термесосе. И если подняться по вот этому склону наверх, то мы увидим целый небольшой такой Одеон, что ли, где собирались жители и слушали рядом с его могилой рассказы о его героических деяниях. А салимские пионеры возлагали цветы и отдавали салют. В Термезосе есть еще одна, также очень хорошо почитаемая могила. Это могила Аклетоса, или Аклета, как его чаще называют. И хотя никто не доказал, что эта могила именно его, я все-таки соглашусь с этой гипотезой, и вот почему. Аклет был чужаком в Термесосе, и как бы им не восхищалась молодежь, смерть его была довольно скандальной и породившей разлад между молодежью города и старейшинами. В результате чего Аклетос был похоронен вдали от города и на деньги молодежи. Старейшины и богатейшие граждане города отказались участвовать в этом мероприятии. Поэтому молодежь все сделала по своему вкусу, и так как Аклет был македонянином, они все оформили в македонском стиле, похоронили его по македонскому обряду. Об этом еще написал в своей книге граф Карл Ланкаронский, который был одним из первых исследователей Термесоса, и он указал, что вот эта решетка, выбитая в скале над саркофагом, она является классическим подтверждением принадлежности покойного к Македонии. Он даже в своей книге сделал подробный рисунок с реконструкцией этого узора. Также он указывал, что всадник, изображенный на барельефе, также одет в форму македонского всадника, причем высокого ранга. А Аклет как-никак был, во-первых, родственником, а во-вторых, начальником одного из подразделений личной охраны Александра. И когда осматриваешь эту могилу, видно, что ее делала молодежь. Она буквально пропитана романтикой, и в нее напихали все, какие можно романтические символы и ритуальные изделия из камня. В общем, получился явно восторженный перебор. И так как могила явно македонская, ничего даже отдаленно напоминающее писидийскую культуру захоронений в ней нет, и она полностью и безоговорочно укладывается в историю, рассказанную Геродотом, причем без всяких натягиваний совы на глобус, то я, пожалуй, соглашусь с гипотезой археологов и не буду тревожить прах воина досужими разговорами. А на этом все. Мы прощаемся с этим замечательным городом. С вас лайк и подписка, а с меня новые фильмы. Пока-пока.